Иногда то, что остается за кадром, оказывается гораздо смешнее и живее самого фильма. Именно в этих неудачных дублях актеры раскрываются по-настоящему. Отличный пример – Джейсон Стейтем. Он давно закрепил за собой образ человека, который в каждом боевике играет примерно одного и того же героя. Сурового, спокойного и всегда готового врезать кому-нибудь с невозмутимым лицом. Но за кадром «Перевозчика 2» все было куда менее серьезно. Ведь даже самый невозмутимый водитель в мире не всегда способен закончить дубль с каменным лицом. В простых диалогах с Франсуа Берлианом Стейтем постоянно срывался на смех. Дело в том, что Берлиан известен в основном благодаря своим ролям во французских драмах, но на съемочной площадке «Перевозчика» его как будто подменили. Он специально смешил Джейсона, из-за чего тот не мог сосредоточиться и отыграть сцену со своим знаменитым невозмутимым лицом. Но сценами с Франсуа дело не закончилось. В эпизоде, где злодей в исполнении Александра Гасмана предлагает Фрэнку выпить, Стейтем никак не мог аккуратно поймать бокал. Из-за чего сцену удалось снять только с 12-го дубля. В экшн-сценах все тоже шло далеко не гладко. Во время погони на водном байке крики и брызги воды постоянно смешили и отвлекали нашего героя. Ну а сцена в больнице – это отдельная история. Доктор. По сюжету бандит пытается притвориться врачом. Сцена требовала серьезности, но по словам Джейсона Флеминга, Стейтем постоянно улыбался, из-за чего сам Флеминг уже не мог без смеха произнести имя, написанное на халате. Доктор Тайбл. Забавно, что в итоге из-за их не самой профессиональной игры был измененный сценарий, и итоговая сцена в фильме тоже получила комедийный оттенок. Так что за кадром «Перевозчика 2» Стейтем был далеко не идеальной машиной для экшена, а человеком, который просто пытался не рассмеяться. Забавно, что в кадре он спасал людей с каменным лицом, а на съемках сам едва мог спастись от смеха. После выхода «Соседки» Элиша Кадберт моментально стала одной из самых желанных актрис начала 2000-х. И неудивительно, фильм взял классическую историю про тихого парня, влюбившегося в девушку по соседству, и добавил туда сюжет, который для своего времени выглядел довольно смело и вызывал немало споров. Доставай палку покрепче, ковбой. Но сегодня не об этом. Из-за того, что в фильме очень много сцен связано с миром фильмов для взрослых, актерам приходилось крайне нелегко. Эмилю Хиршу было особенно непросто. На момент съемок ему еще не было и 20 лет, и многие нелепые реплики вызывали у него настоящие приступы смеха. Ну а сцена в так называемом ночном клубе и вовсе не нуждается в комментариях. Из-за непринужденной атмосферы на площадке нелегко работалось и Тимоти Олифанту, который славится своим серьезным отношением к работе. Это была моя идея, и теперь ты у меня попляшешь, говнюк. Ему также приходилось произносить довольно абсурдные реплики. В интервью Тимоти рассказывал, что, несмотря на разницу в возрасте, он подружился с Эмилием, и их легкое общение хорошо видно и в неудачных дублях. Немало неудачных дублей связано и с Крисом Маркетом, который играл чудаковатого оператора. По его словам, в реальной жизни он совсем другой человек и абсолютно не похож на своего персонажа Элая, поэтому откровенно пошлые шутки давались ему непросто. Я верю в тебя, Клицик. Но, несмотря на это, его импровизация даже попала в фильм. Ну, пожалуйста, ну переспи с ней ради меня.
Ради меня. По сценарию он должен был просто кричать что-то вроде «ты должен это сделать, братан». Но несколько дублей подряд он выдавал совсем другое. В одном из неудачных дублей можно заметить, как статисты не могут сдержать смех из-за его выходки. И в этом, пожалуй, вся магия «Соседки». За провокационным и местами откровенно пошлым сюжетом скрывалась очень живая и добрая атмосфера на съемочной площадке. Когда актерам становилось неловко, они просто смеялись. И эта непринужденность в итоге чувствуется в самом фильме, делая его только лучше и забавнее. Второй эпизод «Звездных войн» был номинирован на «Оскар» за лучшие визуальные эффекты. И на экране фильм действительно выглядит так, будто съемочный процесс работал как идеально настроенный механизм. Зрелищные битвы, джедаи, дорогостоящие декорации – все кажется выверенным до секунды. Но за кадром все было куда менее эпично, потому что «Атака клонов» славится каким-то невероятным количеством падений на съемочной площадке. Но падал не только Хейден Кристенсен. Это проклятие преследовало и статистов, и Натали Портман. Падениями дело не ограничилось. Иногда прямо в кадре ломался реквизит. А Юэну Макгрегору приходилось подталкивать застрявшего R2-D2. А теперь добавьте к этому еще множество дублей, сорванных смехом Натали Портман. Натали имеет репутацию серьезной драматической актрисы, но тогда она была совсем еще молода и в интервью признавалась, что даже извинялась перед Лукасом за то, что вела себя на съемках непрофессионально. Дело в том, что в 2002 году не так много фильмов снимали в павильонах с синими экранами так, как это делают сегодня. Из-за этого ей было очень непривычно работать в сценах, где вокруг почти ничего нет, а реагировать нужно так, будто ты находишься посреди огромной космической саги. Так что за кадром «Атака клонов» была далеко не такой серьезной и выверенной, как кажется на экране. И именно такие моменты напоминают, что даже самая масштабная космическая сага создается обычными людьми, которые иногда дают волю эмоциям. Фильм «Обитель зла» 2002 года – тот редкий случай, когда экранизация видеоигры понравилась как и обычным зрителям, которые ничего не знали о первоисточнике, так и давним фанатам Resident Evil. И это неудивительно. В режиссерское кресло посадили Пола Андерсона, который до этого снял Mortal Kombat. И хорошо понимал, как в конце 90-х и начале 2000-х переносить игровые миры на большой экран. Ему дали практически полную свободу действий, от правки сценария до выбора актеров. Итак, на главной роли в фильме оказалась Мила Йовович, которая была его хорошей подругой и по совместительству фанаткой игровой серии. К слову, она даже прошла первые 3 части игры. Режиссеру казалось, что Мила идеально впишется в образ Элис, и он утвердил ее без долгих кастингов и проб. Но когда дело дошло до первых тестовых съемок, его мнение резко поменялось. Дело в том, что Элис должна была быть серьезной и даже брутальной женщиной. Но, как видно по тестовым записям, получалось это у Милы совсем плохо. Она постоянно срывалась на смех и не могла доиграть ни один пафосный момент с каменным лицом до конца. Пол Андерсон в интервью признавался, что в какой-то момент подумал, что ошибся с выбором, и у него даже появились мысли заменить Йовович. Но после серьезного разговора с актрисой он передумал и оказался прав, ведь без Милы фильм стал бы совсем другим. Забавно, что именно на съемках «Обители зла» между Андерсоном и Йовович начались романтические отношения, которые позже привели их к браку, и они до сих пор вместе. Эти неудачные дубли могли стоить Миле главной роли, но в итоге стали частью истории, после которой изменилась не только франшиза, но и ее личная жизнь. На съемочной площадке смеялась и Мишель Родригес. Несмотря на то, что в фильме ее героиня всегда серьезна, за кадром все было совсем иначе. Например, она могла подшутить над оператором. Бывало, она срывалась на смех, когда на нее нападала толпа зомби. А в сцене в поезде, где ее героиня Рейн обращается в зомби, ей нанесли грим, который так веселил актрису, что отснять серьезный момент получилось далеко не с первого дубля.
«Обитель зла» — отличный пример того, как сильные женские персонажи работают без всякой повестки. Просто потому, что они круто написаны, круто сыграны и действительно запоминаются. Забавно, что именно эти суровые героини, которые на экране спокойно разбирались с толпами зомби, за кадром чаще всех срывали дубли смехом. В «Поцелуе на вылет» сыграли Роберт Дауни-младший и Вэл Килмер, два актера, у которых с харизмой никогда не было проблем. Но, несмотря на такой дуэт, фильм в прокате прошел довольно скромно и так и не стал большим хитом. Зато со временем у него появилась своя преданная аудитория, и на IMDb у фильма очень хорошая оценка. В картине все построено на контрасте характеров. Два абсолютно разных человека вынуждены как-то взаимодействовать друг с другом, но на съемочной площадке все было с точностью до наоборот. Килмер и Дауни-младший настолько быстро сошлись характерами, что постоянно импровизировали, подхватывали шутки друг друга и срывали дубли смехом. По сценарию в одной из сцен персонаж Килмера должен был назвать героя Роберта не самым приятным словом. Но Вэл настолько сошелся с Дауни-младшим, что сразу после реплики бросился его обнимать и извиняться. Найди в словаре слово «идиот». I love you. I'm sorry. Любую непредвиденную ситуацию на площадке они превращали в шутку. Например, в одном из дублей просто не завелась машина. What's wrong with the car? Who the hell should I know? I'm not a mechanic. Okay. Абсолютным рекордсменом по количеству запоротых дублей, как вы уже поняли, стал Вэл Килмер. Например, в сцене в машине он просто отказывался играть по сценарию и несколько дублей подряд импровизировал, выдавая одну шутку за другой. Black Crows together with Jack Black, Shane Black and Will Smith. А когда ему это надоело, он напрямую обратился к режиссеру со следующей фразой. For your end credit gag reel. Забавно, что если дубль запарывал кто-то из второстепенных актеров, то Вэл не скупился на грубое словечко. You are a moron. В этом и есть особое обаяние «Поцелуя на вылет». Роберт и Вэл не делили экран и не пытались доказать, кто из них круче. Они просто поймали общий ритм. И именно из этого совпадения родились не только смешные запоротые дубли, но и та самая химия, за которую фильм до сих пор любят. Джеки Чан на Диком Западе уже звучит как идеальный рецепт для неудачных дублей. В «Шанхайском полдне» он играет императорского стражника, который попадает в Америку и объединяется с авантюристом в исполнении Оуэна Уилсона. И как это часто бывает у Джеки, самые смешные моменты получались именно тогда, когда все шло не по плану. You must perform. Hello. В одной из сцен лошадь должна была облизывать Джеки, и, как вы понимаете, далось ему это крайне нелегко. На съемках каждого фильма с Чаном обязательно должны произойти две вещи. Первое – это неудачные экшн-сцены, где Джеки откровенно достается. Вторая – это, конечно же, сломанный реквизит за кадром. Wow, shit. Практически в любом вестерне есть сцена, где главные герои выбивают дверь и пафосно выскакивают на улицу, чтобы наказать плохих парней. В «Шанхайском полдне» такую сцену тоже сняли далеко не с первого дубля. Ну а сцена в отеле, где герои отдыхают и принимают ванну, это отдельная история. В одном из дублей Оуэн Уилсон случайно дал газу. Из-за того, что Джеки был весь в пене для ванны, он не мог без смеха произнести свои реплики. Оба актера позитивно отзывались о съемках и отмечали, что совместная работа стала для них по-настоящему классным опытом. И именно благодаря этой химии фильм получил вторую часть даже при не самых больших сборах, а такое в Голливуде случается крайне редко. Когда говорят о «Властелине колец», обычно вспоминают невероятный размах, с которым Питер Джексон перенес Средиземье на экран. Но на съемках этот мир был не только величественным, но и очень веселым местом. Например, в сцене, где хоббиты убегают от назгулов, Элайджа Вуд при падении не выдержал и пустил шептуна.
And as he fell down, he let go a little burp. Прячась от орков, Элайджа мог зацепиться плащом, и из-за такой мелкой ошибки сложную сцену с кучей статистов приходилось переснимать заново. Бывали случаи, когда в Средиземье залетал случайный вертолет. Голлум мог перестараться и сорвать парик с Шона Эстина. Вигго Мортенсен шутил прямо во время дублей с абсолютно серьезным лицом, так что актеры даже не сразу понимали, что он просто дурачится. Шон Эстин тоже не отставал и в одном из дублей выдал: Проклятие, Самвайз Генджи, ты что, подслушивал? В копиях Мории в самый пафосный момент, когда герои секунды на секунду должны были начать битву с полчищами орков, Боромир мог просто выронить свой щит. А Леголас и Арагорн настолько плохо забаррикадировали дверь, что получили выговор от самого Гэндальфа. И, пожалуй, именно за это мы и любим неудачные дубли. Они не разрушают магию кино, а наоборот, будто приоткрывают дверь и показывают, что за великими сценами скрываются живые люди, ошибки, смех и тот самый хаос, без которого кино не было бы таким настоящим. Спасибо за просмотр. Удачи!